стоят на светофоре, ты подъезжаешь, поворотник не включен, ну думаешь, Да. он прямо поедет. А он так в Хуяк последний момент. зажигается, он в последний момент так, оп, регистратор заснял. О, это как называется? Самодельный, да? Дим, это самодельный? А? Нет. Видишь, какой важный. Гоняет, подрезает, сигналит. О, Врезались, Капец, капец. Это называется реакция. Вот и все. Умер человек, да? Эй, шайтанама, блядь. И смотри. Эй, шайтанама. Блядь, пьяный что ли? Только не бей его, братан, что ты его бьешь? Видишь, пьян. Тихо, тихо, сигналим. Вы что, охуели, что ли? Вы что, охуели, ребята? Ёбаный по голове. Ой.